Всем привет! Сегодня хочу поделиться своим новым классным результатом, как за один день из сухого кашля он стал влажным. Как мы знаем, в дыхательной системе находится слизь, которая выводит все яды и токсины из организма. То есть мы ее откашливаем. Для того, чтобы эта слизь образовывалась и работала как часы, нам необходимо выпивать достаточное количество воды. Это результат мой. Я в течение дня выпиваю 2-2,5 литра коралловой щелочной воды. Вот в таких она пакетиках. В них находятся вот такие саше-пакетики маленькие, которые я бросаю вот в такую бутылку. Вот он там плавает, этот коралл санга. И такая вода становится щелочной. Кроме этого, я добавляла в такую воду вот такой продукт антиоксиданта H-500. Вот в таких он маленьких капсулках. Я раскрывала капсулу и бросала в воду. И принимала в течение дня H-500 2 капсулы. Одна утром, одна в обед. И 2-2,5 литра воды Coral Mine. Такая вода и антиоксидант H-500 ощелачивают воду. Как известно, щелочная вода назначается людям при заболеваниях дыхательной системы. То есть мы, во-первых, восполняем количество воды необходимой, а щелочь, она помогает выводить яды и токсины, и образуется слизь. Вот такой результат. Чтобы не применять химические продукты, которые нам назначают врачи, то лучше, конечно, обходиться натуральными, безопасными продуктами. Кому нужна моя информация, вы можете мне написать под видео или в личное сообщение. Я расскажу, как это принимать и где это можно приобрести. Всего доброго!